Опа! Ёбаный в рот. Если места хватит, нарисуй. Блядь, чё? Ёб твою мать! Лодку с парусами, ветром полными. Твою мать. Твою мать, блядь, а. Приехали. Выходите. Наши калибры направлены уже не один раз туда долетали, и когда в море видны... Стационарный радар. Ограничение скорости 110 км в час. Ай-яй-яй. Вот так вот. Ёб твою мать. Сформировали убеждение, что Европа эту зиму не проживет, обязательно замерзнет. Конечно, это слишком гротескное впечатление. Правда, сегодня в Европе похолодало довольно заметно, но опять же на следующей неделе ожидается потепление. Но я предлагаю вообще Охренеть. Офигеть. Дома сданы 18+. Квадратных метров в подарок. Радио нашего города.
2 месяца не встречались. Ну, послушай. Смешивать нельзя, блядь. Ебать. За хуйня, не поняла. Нифига. Пиздец. Ой, ужас, а что с ним случилось? Иди охренеть. А что случилось? Записалось все. Let it bang, bang. Большой костюм, своих Выходим быстро, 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 выходим.